Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на май месяц 2020 года для весов. Посмотрим, что ждет по 3 декадам. Основная карта месяца – пятерка жезлов. Первая часть месяца, первые 10 дней – башня. Вторая часть месяца – колесо фортуны. И третья часть месяца окончания – это семерка жезлов. Очень хороший месяц для того, чтобы что-то начинать. Вообще пятерка жезлов – карта кризиса, но кризиса благотворного, когда мы выходим на совершенно новый уровень. И здесь мы выбирать уже не можем, потому что пятерки, они нас заставляют заниматься своим образованием, получать какие-то новые навыки или в отношениях решать какие-то вопросы. В общем, здесь как бы элемент такое принуждение от жизни все-таки присутствует. Легче, конечно, было бы, если бы мы сами приняли какое-то решение и вот все изменения в своей жизни производили именно вот по своей инициативе. Вот тогда было бы очень приятно и хорошо действовать, потому что мы бы не чувствовали себя жертвами. Да? Вот карта рекомендует именно перестроить свое сознание, свое отношение к тому, что сейчас происходит, и вот сделать так, чтобы это ваша была инициатива, и тогда вам будет легче чувствовать себя хозяином своей судьбы, легче выстраивать ситуации, и ощущать вы будете себя соответственно. Вообще пятерка жезлов – это у нас карта астрологически связанная с Сатурном во Льве. То есть мы хотим себя проявить, мы хотим заработать, мы хотим быть яркими в отношениях, мы хотим выигрывать по жизни, а нас ограничивает все. Да? Вот Сатурн, он не просто зажимает, он не просто ограничивает, он при этом требует нашей серьезности, ответственности, чтобы мы взяли на себя какую-то ношу серьезную, чтобы мы соблюдали режим работы, режим жизни, чтобы заботились о своем здоровье и теле, чтобы мы выполняли свою работу очень ответственно, соглашались на какие-то очень важные перемены. То есть он просто нас подталкивает к этому. Если же у нас у самих такие же планы и цели, то тогда Сатурн нам помогает, наоборот, продвигает. Поэтому я и говорю, что лучше всего, чтобы мы были не жертвами обстоятельств и не чувствовали себя зажатыми со всех сторон, да, а чтобы мы сами проявили инициативу и вот старались как раз вот эту серьезность проявить. Кроме того, вот по этой карте очень часто проходят экзамены, когда нам очень сложно, да, когда мы должны за себя постоять, хорошенечко подготовиться. Здесь может быть и бессонные ночи, да, и получить наконец-то тот самый результат, диплом или какое-то еще подтверждение того, что мы закончили какое-то образование. Также эта карта говорит о том, что нужно как-то практически пытаться взглянуть на свою жизнь. То есть здесь уже не обойдешься просто какими-то мыслями, нужно начинать действовать, и только тогда будет какой-то толк. Первая часть месяца, первые 10 дней выпадает карта старшего аркана «Башня». Карта, кстати, тоже связана с Сатурном. И вот в этом они перекликаются, да, вот, но только башня это все-таки у нас принудительное что-то, да, то есть то, что происходит в жизни, в мире, все, что происходит вовне, от других людей исходит, вот это начинает влиять. Этот период мая, скорее всего, весам будет сложно принять, потому что здесь изменения, скорее всего, будут очень быстрые и кардинальные, но по этой карте может быть, опять же, и плюс. То есть, опять, если вы пытаетесь брать на себя ответственность, если не теряетесь в сложной ситуации и стараетесь все-таки взять на себя вот эту первую роль, когда вы все организуете, когда вы ответственны за жизнь и за своих близких, то тогда это очень даже удачное
Карта, которая говорит о том, что вы можете занять более высокую должность, вы можете решить вопросы, связанные с недвижимостью, вы можете как-то перестроить свое дело, свой бизнес и так далее, и так далее. То есть здесь просто изменения резкие, изменения глобальные, но вы можете направить их себе на пользу. Кроме того, вот очень важно в такой момент правильно оценить ситуацию. А для этого, конечно, нужны люди, которые, ну, как эксперты, могут подсказать что-то, да, либо самим нужно учиться и разбираться в ситуации, быть экспертом в чем-то. То есть очень важно вот именно правильный такой трезвый взгляд на жизнь в это время. Если сами не можете себе это обеспечить, значит, нужно приглашать людей каких-то для того, чтобы это было возможно. Кроме того, вот эта карта еще говорит о том, что могут быть какие-то сложные ситуации с финансами, с операциями с ценными бумагами, может быть, какие-то государственные деньги здесь либо падают в цене, да, в общем, что-то здесь происходит именно на таком, на высоком уровне, банки, государства, да, либо здесь чужие деньги могут внезапно приходить или внезапно уходить, то есть деньги, допустим, там мужа, жены, или там деньги родителей, или еще что-то такое. Очень часто это с наследством тоже связанная карта. Для кого-то это может и так проиграться. Кроме того, здесь еще и какие-то структуры власти, там полиция, там пожарные, да, и так далее. То есть здесь вот может быть какие-то ситуации еще связанные с этой стороной жизни. Что еще тут? Ну, кредиты, долги, счета, налоги, алименты. Вот это все тоже может проигрываться, да, как-то в начале мая. Что-то здесь может меняться в этих темах. Кроме того, это еще и карта, когда мы противопоставляем себя большому количеству людей, да, идем против коллектива, против толпы там, и так далее, и так далее. То есть как бы нужно сохранять вот именно свою индивидуальность и не идти на поводу у общего мнения. Тогда это будет, скорее всего, хороший период. А что еще здесь может быть? Может быть какие-то, знаете, люди, вот, допустим, у вас есть какие-то недоброжелатели, а у них есть свои друзья, и вот они могут как-то проявиться в этот период, тоже нужно быть осторожными. В общем, эта карта говорит о том, что не время сейчас сохранять какие-то убеждения, если они вам мешают в жизни, если они вас отрывают от реальности, их нужно убирать. Это то же самое касается и общения. Если есть люди, которые вам мешают жить, не дают развиваться, продвигаться, тоже придется отказываться от общения. В общем, все, что сдерживает, все должно уходить. И если мы это не делаем самостоятельно, то это будет происходить принудительно. В общем, самое главное для комфортного проживания весам нужно обязательно в этом месяце брать всю ответственность на себя. Что бы ни происходило, все равно это моя жизнь, значит, я в ней хозяин, и я несу за всю ответственность. Вот такая позиция, она даст возможность с максимальной пользой провести этот месяц. Следующая часть месяца, середина, это у нас колесо фортуны, замечательная карта, когда уже жизнь нам дает какие-то бонусы, подарки, когда уже все оборачивается нам на пользу. И у нас есть для этого возможность. Есть возможность выхода за какие-то границы, за пределы. Тут какие-то облегчения по поводу законов могут быть. И также карта говорит о том, что вполне возможно разрешаются поездки. Да? Поездки, может быть, за пределы там, города, за пределы государства и так далее. Кроме того, эта карта связано очень часто с рекламой, да, может быть, вот если для вас это важно, да, в принципе, для всех, наверное, важно, кто занимается своим делом, себя продвигает. Это вот очень хорошее время для того, чтобы давать рекламу. Также карта еще связана со статусными людьми, которые вот могут помочь в решении ваших вопросов. То есть вот
можете, если, допустим, сложности какие-то возникают, нужно обращаться к вышестоящим, есть возможность решить проблему. Тоже вот здесь сдача экзаменов может быть, каких-то там курсовых дипломов, но это только первое вот высшее образование, потому что по второму высшему образованию тоже у нас другие карты за это отвечают. Также здесь у нас какие-то необычные могут быть события, вот знаете, совершенно неожиданные. Очень часто вот по этой карте происходят какие-то судебные решения, да, приходят. Здесь может быть какие-то важные юридические бумаги заполняются. В общем, любые вопросы, которые связаны с судами, юридическими инстанциями, здесь вот тоже будут решаться в вашу пользу. Если вы собираетесь учить иностранный язык, замечательная возможность будет в этом месяце. Также карта говорит о том, что любое образование приветствуется, обучение. Сами вы преподаватель, либо вы обучаетесь, тоже очень хорошее время. Ну и, конечно же, это карта крупных каких-то выигрышей. Особенно неожиданных, когда мы даже и не рассчитывали. Также карта говорит о том, что меняется полностью ваш взгляд на мир, на жизнь, даже вера в себя другая у вас. Если вы правильно тут отреагируете, возьмете на себя ответственность, вы прям укрепитесь в собственной вере, у вас такой стержень появится внутри, вы будете чувствовать, что все, что происходит, оно вам на благо, будете использовать все вот эти возможности. Кроме того, здесь из прошлого тоже может приходить какой-то опыт, какие-то люди, которые вот в нынешнее время вас могут поддержать. Ну и для денег очень хорошее время, если вы какие-то крупные сделки хотите осуществлять, тоже замечательно. Но все время в движении вы должны быть, вы все время должны быть внутри жизни, внутри вот этих перемен, обстоятельств. Опять же, вот эта тема ответственности, она обязательно должна быть. Третья часть месяца окончания, 7 жезлов. Карта говорит о том, что здесь вы уже начинаете чувствовать, как вам правильно действовать. Уже как-то интуиция вам служит. То есть вы одновременно слушаете жизнь и слушаете себя. Вообще 7 жезлов, карта интересная. Она вот в обычной трактовке говорит о том, что нужно за себя постоять. Да, вот как там на традиционных картах изображен человек на вершине, который как бы отбивается, да, от других, которые его окружают. То есть как бы самооборона такая нужна. Может быть и такой у нас смысл у этой карты, но не только. Вообще 7 жезлов у нас астрологически Марс во Льве. А Марс, конечно же, он предполагает активность, а иногда и агрессию, когда это необходимо. Да? То есть Лев – это знак, где мы проявляем себя, это наши достижения, это наши таланты. В общем, это вот все самое лучшее, что в нас есть, и то, что мы хотим предъявить другим людям. Это Марс, это Лев. А Марс, он нам помогает это все двигать любыми способами, любыми методами. То есть нужно быть на виду, нужно обязательно продвигать себя, нужно начинать новые дела. И если действительно кто-то мешает, то нужно и, может быть, иногда и агрессию какую-то проявить. Но лишь бы она не была во вред. То есть по этой карте очень легко как-то слишком начать агрессивно себя вести, это уже тогда во вред будет. То есть здесь нужно быть осторожным, особенно в отношениях. Да? Не только мое мнение важно, не только моя жизнь и мои цели важны, но и мои близкие тоже имеют такие же права, как и я. То есть вот здесь самое главное не перейти границу. Здесь очень будет легко это сделать. Давайте посмотрим, что ждет весов в отношениях. Сначала посмотрим тех весов, кто пока еще без пары, в поиске партнера. Ну вот, замечательная возможность как раз познакомиться. Тем более старший аркан. Сама жизнь вам будет способствовать, помогать. Замечательная карта для влюбленности. По сути, вот это и есть карта влюбленности, новой влюбленности. Карта очень таких ярких отношений, когда один из партнеров очень такой,
заметный, да, а второй более мягкий, но умеет влиять на этого партнера. То есть очень хорошая такая пара может получиться, если вот встреча произойдет для весов в этом месяце, в мае, то из вас получится прекрасный такой тандем, и в дальнейшем это может быть и семья. Пока что эта карта говорит только о влюбленности, и неизвестно еще, насколько здесь может быть продолжение, потому что влюбленность – это еще не любовь и не ответственность. Да? Это отношения, когда мы еще на себя ответственность особую не берем. Теперь посмотрим для тех, кто в паре. Девятка жезлов. Карта говорит о том, что будет какая-то растерянность в отношениях, то есть слишком много беспокойств, слишком много вопросов, которые надо решать, и как будто бы до отношений не доходят руки, да. Но вот все-таки по этой карте нужно обязательно находить время для своего партнера, для близкого человека, чтобы не было каких-то необратимых последствий. Все-таки девятка жезлов, она карта сложная, когда мы больше всего сконцентрированы на деятельности, на зарабатывании денег, в общем, на поиске каких-то новых путей, потому что девятка – это завершение цикла. То есть мы сделали, что могли, теперь нужно к чему-то новому двигаться, опираясь на свой опыт. А тут еще и вопросы семьи, вопросы партнерства надо решать. И это может как-то раздражать, это может уводить в сторону, да, заставлять заниматься только работой. И тогда могут пострадать отношения. Поэтому нужно обязательно уделять им внимание прям сознательно. Какое-то время выбрать в течение дня и обязательно общаться по душам, горячо, тепло, говорить какие-то хорошие слова, там обнимать и так далее. То есть это очень важно. Давайте посмотрим для тех, кто в ссоре. Здесь восьмерка жезлов выпадает. Карта говорит о том, что может быть, если, допустим, вы сейчас не начнете менять ситуацию, то тогда ссора может спонтанно закончиться расставанием. Но если вы сейчас измените отношения, все-таки восьмерка – это карта последствий, да, вы можете последствия эти переломить, переделать. То есть нужно что-то осознать. Посмотрите, раз это жезлы, то значит здесь слишком много горячности какой-то, да, то есть может быть погорячились вы оба, может быть один из вас, и нужно разобраться, в чем проблема, поговорить об этом, конечно же, желательно это при встрече сделать, если возможно, и решить этот вопрос раз и навсегда, потому что иначе вот тут может быть вполне расставание. Давайте посмотрим работу для тех, кто в поиске работы. Замечательная карта звезды. Скорее всего, будет возможностей несколько у вас в этом месяце, и нужно будет выбрать то, что вам по душе. Вот посмотрите, здесь на картинке два кувшина, да? Один вот с ручками, другой без ручек. То есть с ручками это намного удобнее, это то, что удобно, чем удобно пользоваться долгое время. И поэтому здесь как бы предполагается метафорический выбор такой. Выбираете то, что вам удобно, что вам ближе, что вас проявит, ваша звезда, где проявится, да. Кроме того, карта говорит о том, что можно пробовать себя сразу в нескольких направлениях, и там, где понравится, там, где получится, то нужно это начинать. Еще карта может говорить о новых технологиях. Она у нас напрямую связана с Ураном, а Уран – это как раз интернет, любые новые технологии. Карта, когда мы проявляем себя как-то особенно, экстравагантно, не похоже на других людей, когда мы свободно работаем, это удаленная работа, либо творческая какая-то работа, либо свое дело, свой бизнес, это тоже все может быть важно, может подходить. Давайте посмотрим, что ждет тех, у кого работа есть уже. Здесь карта Солнца выпадает. Ну, во-первых, все прояснится, если были какие-то сложности, связанные с работой, ее будущим, да, то вот сейчас все проясняется. Тем более здесь у нас в лодке двое, да, то есть вы одни не останетесь, обязательно у вас будет помощь, поддержка, обязательно будет направление. И если, допустим, нужно было заканчивать какие-то проекты, вы их успешно закончите. Это карта, которая говорит даже о славе, да, то есть о добром имени, профессионализме, то есть все о вас узнают, исполняются тут ваши желания, ваши мечты. Здесь карта, когда вы можете, кстати, быть повышены в статусе.
Раз у нас здесь два человека в лодке, значит, вы можете руководить, да, кем-то. Ну, не обязательно одним человеком, это может быть и группа людей, коллектив какой-то. Также карта говорит о том, что вы можете, вот вам может просто повести вот именно в этом месяце. Также карта выполнения договоренностей каких-то, да, по Солнцу вы сможете их выполнить. Вообще карта замечательная, оптимизм, это хорошее будущее, это активность, все здесь в порядке. Для тех, у кого свое дело, семерка чаш говорит о том, что сейчас у вас слишком много вариантов развития, и вы точно не знаете, какой именно вам выбрать. Скорее всего, вы просто вот сейчас плаваете, да, в мечтах в каких-то и иллюзиях. Ваши планы, скорее всего, не соответствуют реальности, и их все нужно проверять. Если вот они хоть сколько-нибудь реалистичны, их нужно обязательно проверить на практике, а потом только строить какие-то твердые планы по поводу вот их реализации. Также эта карта очень часто говорит о том, что мы сами себя можем обманывать, надеясь на что-то там замечательное, лучшее, что оно само собой произойдет без нашего участия. Этого не будет тоже. Нужно обязательно здесь такой трезвый взгляд на жизнь. Да, нужно и мечтать, нужно и хотеть чего-то такого особенного, но все нужно проверять обязательно на практике. А также по этой карте очень часто может обман быть. Допустим, если у вас какие-то соглашения, какие-то договоры, да, либо вы будете какие-то подписывать бумаги. Вот очень хорошо нужно проверять, потому что как бы за вашей спиной может что-то происходить, то, чего вы не знаете или не хотите знать. Также карта говорит о том, что нужно учиться доверять себе, своей интуиции, раз, но все должно быть уравновешено реальностью. Все, что мы задумали, сразу нужно в жизнь, в действительность. И бессмысленно об этом просто думать, мечтать, пока нет правды, пока нет четкого представления, как оно на самом деле будет. Не нужно ни на что надеяться. Вот здесь вот бесплодные могут быть совершенно ожидания. Но если вы заняты каким-то творческим делом, да, то здесь вот вполне возможно у вас, наоборот, будут какие-то очень важные идеи, которые вас продвинут. Но все-таки большинство бизнесов – это все-таки у нас товарно-денежные отношения, это работа с клиентами. И здесь нужно обязательно трезво смотреть на жизнь и на все, что происходит в ней. Финансы для весов на май месяц. В финансах все меняется. Может быть, те деньги, которые вы привыкли зарабатывать, они уже не, как бы, такой способ зарабатывания уже невозможен. И здесь как бы все обнуляется, выходит на новый уровень. Это у нас карта, когда происходят именно перемены внешние, а нам нужно в них входить и подстраиваться. Но карта говорит о том, что вас будет направлять сама жизнь, будут приходить нужные люди, нужные ситуации, нужные обстоятельства. То есть вот видите, здесь такая петля в воздухе, да, человека ведет жизнь, вот от пропасти его защищает, видите, вот в эту сторону, где подсолнухи, где хороший урожай, сюда направляется человек. Несмотря на то, что он идет по краю стены, и ему кажется, что у него нет страховки, на самом деле его страхует сама судьба. Самое главное, вот нужно эти знаки замечать, нужно чувствовать вот эту поддержку и верить в то, что у вас все всегда будет хорошо, что бы ни происходило. Карта очень хорошая для того, чтобы в общем, изнутри достать разного рода таланты, способности и начать их развивать. Раз эта карта выпала на финансы, значит, здесь у вас огромный потенциал в будущем хорошо зарабатывать. Эта карта также связана с интернетом, новыми технологиями и любыми свободными профессиями. Когда вы не привязаны к месту, когда вы не привязаны, может быть, даже к какому-то руководству, вы сами себе хозяин, то есть такие тоже приветствуются профессии. Давайте посмотрим совет, какой дадут карты. Совет у нас справедливость, карта старшего аркана. И здесь, что важно, выполнять договоренности настолько, насколько возможно, и в отношениях, и в работе.
ну, в финансах, конечно же, да. Эта карта говорит о том, что нужно платить свои долги, нужно обязательно договариваться обо всем. Карта, которая говорит о том, что без общения, без личного контакта и без взаимных обязательств не обойтись. И не нужно их бояться, нужно брать на себя смело, и тогда вы получите соответствующий результат. Не нужно уходить от ответственности. И также карта связана очень часто с браком, да, то есть все вопросы, которые касаются брака, партнерства, их нужно решить в этом месяце, если вот они встают. Друзья, желаю вам прекрасного мая, желаю, чтобы только самое лучшее для вас сбывалось. Здоровья вам, всего вам доброго, до новых встреч.